общем, добрался я до дома. Сзади меня он 540 квадратных метров. 17 соток земли. Интересный дом. Очень даже. Хорошая постройка. Красивая. Первый этаж. Кухня-гостиная. Центральный вход. Зал. Высота потолка 3 метра с половиной. Второй этаж у нас 3 комнаты. Мастер комнаты с санузлами и гардеробным, балкон. Комнаты большие, просторные. В общем, кому будет интересно, обращайтесь. Обращайтесь. Вот так вот.